Всем привет, ребята! Наконец-то я держу долгожданную такую вещь, такой инструмент, незаменимый в малярном деле, как шлифмашинка, а именно Мирка Дерос, ё-моё, 650. Это не передать словами, не описать глазами, как говорится. Но это эталон всем машинкам. Это реально эталон всем машинкам. Заказал. Понятно где. Спасибо Владимиру. Приступаем к распаковке. Я много пересмотрел вариантов. Очень непосильное для меня это дело, скажем так, именно в плане цены. В плане цены. Очень дорогая машинка, но она того стоит. Она реально того стоит. Потому что я держал другие в руках. Ну, вот это, после этого и руки болят, и вибрация, и, ну, короче, не то пальто. Я немножко волнуюсь, переживаю. Такие вещи. Ах ты моя Мирочка. Ёль-пали. У нас в Полтаве вообще ни хрена нигде ее не купить. Говорят, зашел на одно место, там, где купляюсь там всякие товары лакокрасочные. Говорю, Мирку, Дерос хочу, а мне говорят, типа, так, вот она, родимая. Так, ну что тут? Нет, это мы складываем. Вот. Что здесь такого? Я не знаю, что это такое. Что это такое, я не знаю. Лехлер. Это, наверное, подарок от Владимира. Что-то, может быть, подарок он мне дал. Не знаю. Интересно. Ладно, сейчас мы это посмотрим. Я хочу посмотреть Мирочку. Мирочка, ты моя дорогая. Для меня это очень важно, потому что, блин, сколько я их пересмотрел. И китайцев смотрел. И всякие копии смотрел. Но не то пальто. Это не то пальто. Когда берешь, когда я подержал в руке, вот, боже мой, оно там лежит, это пипец. У меня радости нету предела. Так, тут толбуки всякие. Вот она, ребята. Вот она, Мирочка. Мирочка. Мирка Дерос 650. Блин, это пипец. Я просто в шоке, ребята. Я просто в шоке. Ну куда? Ну ё-моё, а? Куда? Тут даже не сравнить это дело все. Ах ты моя красавица. Ай ты красавица. Ты красавица. Да, конечно. Ух. Мирка Дерос. Блин, она в руке сидит, как по мне шито, просто как по мне шито. В идеалочку. Тут и пальцем есть куда деться, вот. Ах ты красотка, моя красотка. Так, провод. Провод, понятно. Так, сразу хочется ее просто взять и подключить. Просто подключить хочется. У нас в Полтаве, мне вообще сказали, зашел, короче, в одно место, да, давайте, что говорю. Зашел в одно место, там, где я скупляю. Не поверите, мне сказали, а мы занимаемся только пневмоинструментом, потому что для электроинструмента, для электрошлифмашинки нужен пылесос. Я так посмотрел для людей. И мне сказали, что более технологичнее нужно пневмо, потому что там не нужен пылесос. Думаю, ага, понятно, до свидания, думаю, до свидос, ребята. Ах ты моя красотка. Так. Нужно ее включить. Ха-ха. Бля, это... Извиняюсь, ребята. Блин, вот эта тема, ребята, это... Реально, вот, Мирка, я в тебя просто влюбился, реально. Это пипец.
она просто сидит под мою руку. Просто. Как, я не знаю, как размер снимали. Просто удобная. Очень удобная, очень легкая. Блин, да через нее просто деталь можно прочувствовать вообще. Как бы. Я не знаю, я практически вибрации на руку, даже на максимальных оборотах не наблюдаю вообще. Что не скажешь про вот эту машинку? Это же вообще... Я, конечно, удивлен. Вернее, не удивлен. И здесь. На минимальных оборотах. И она в руке колбасится. Мало того, что ее еще тарелка вот так вот ходит. Вот такими движениями. Так что, ну, тем мы работать не будем. Будем работать мирочкой. Так, ну, что тут у нас? Ключик 24 миллиметра. Мирковский, фирменный. Ключик фирменный. Подставочка немаловажно. Это очень немаловажно. Шланг я не купил, буду покупать еще и шланг. Вот, ну блин, ну красавица, это пипец. Это вообще. Я, конечно, блин, я не знаю, наверное, месяц сидел в интернете, взвешивал все за и против, но как только я прозондировал весь рынок о таких машинках, я и вот этот Yokiji держал в руках, и Steyr держал в руках, и только Тимкас не держал, те, которые именно максимально похожи говорят. Но когда я Мирочку взял, я сразу понял, быть тебе у меня. Я тебя оседлаю, Мирочка, будем мы работать и работать. Итак, с футбола приехали, голы накидали. Мы молодцы и продолжаем обзорчик. Вместе порадуемся мою Мирочку. Так, что у нас дальше в комплекте? Это было в комплекте. Вот это тоже в комплекте. Здесь, я так понимаю, талмуд. Талмуд ого-го какой. Что-то там еще есть. Ага, винтики. Винтики, ключик. Гаечки. 3 винтика и что-то 2 винтика и 3 гаечки в комплекте. Больше там ничего нету. Куча талмутов. Мирка Дерос. Куча талмутов. Так, раз, два, три. Это мы прячем, почитаем потом. Аккуратненько. Так, ладно. Вот в комплекте, что тут у нас? Все упаковано красивенько, четенько. Здесь у нас Мирка Абронет 80-ка. Один. Потом Мирка Абронет 120-очка. Такого вида. То же самое 180-очка в комплекте идет. Дальше у нас 240-очка и 320-очка. Таким девайсом я не работал, никогда не работал. Работал только вот этим вот чудом и вот такими дерьмовыми дисками, кругами абразивными. Но немножечко подросли, нужно работать хорошим классным инструментом. Защитная проставочка. С одной стороны типа мех,
другой стороны елочка. Мехом, я как понимаю, мы сюда лепим. И получается защитная проставка, чтобы мы не убивали именно саму подошву. Вот. Чтобы не убивали саму подошву. Это мы все наклеим. Будем тестировать, проверять. Я, конечно, очень рад тому, что я все-таки решился на такой шаг, потому что, ну, тут и догадалки не нужно ходить. Очень тяжело работать китайцам. Вот. Вот здесь, я так понимаю, какой-то подарок Владимир сделал. А дозаказал я еще мягкую проставочку 5 миллиметров. Я ее тоже буду работать. Один штук. И по два абразива взял с минимального до максимальной градации. 3М-овские. Вот, идет 80-очка. Где тут написано? Ага, 80-очка 3М. 80-очка, 120-очка по 2, потом 150-очка идет такого плана. Заказал себе дополнительно 180-очка идет такого плана. Дальше у нас 220, 240, 320 и на мягкой проставочке купил таких по 2 абразивчика. Это идет 500 и 600. 2 500-очки вот, на мягкой подкладочке. И 600-очки взял. Это для замотовки уже непосредственно, как я думаю, на такой машинке это будет для, может быть, даже для лака. Не знаю. Будем тестить, проверять, потому что я эту машинку еще в руках не держал по-нормальному. Держал только дешевые машинки. Вот. Ну да ладно, будем все. Короче, упущенное мы наверстаем очень быстро. Итак, что же здесь за подарочек нам Владимир положил? Заинтриговал, конечно. Так, что здесь? Что здесь? Я так полагаю, может быть, здесь какие-то то ли... тест пластины. Класс. Тест пластины, походу. Да, вот. Или что это? Или это шпателя, блин, я не понял даже, что это такое. Это, наверное, шпателя. Это, да, это, наверное, шпателя. Или тест... Не знаю, может быть, тест, или тест пластины, или это шпателя. Больше всего, что это шпателя, может быть. В общем, я позвоню, спрошу у Владимира. Я не знаю, что это такое. Ну, я думаю, это шпателя. Вот. Позорно, не знаю, что это, но я думаю, это шпателя. Однозначно, это шпательки, наверное. Сейчас уточним. Сейчас напишем, уточним. Так, в любом случае, Владимир, тебе огромное спасибо. Чисто сердечное спасибо за вот это вот. И за то, что ты меня проконсультировал, что вот эти штайеры, шмайеры и так далее, там скопом собирается минусов сколько, что когда берешь в руку вот этот вот аппарат, то понимаешь, для чего ты его купил, собственно. Поэтому выражаю огромнейшую благодарность. Будем тестить. Мирочка есть Мирочка. Мирочка есть Мирочка. Буду тестить аппарат. Блин, ну это реально круто. Она, блин, она легкая. Я не нарадуюсь, честно. Это вообще. Я не знаю, почему многие хаят именно те, которые занимаются стенами. Да, для стен она не годится, может быть. Она непрактичная там и так далее и тому подобное. Но в малярке, в кузовщине, вот,
честно, я прозондировал очень много машинок лучшего варианта, чем вот это Festool там и так дальше. Есть метабовская, например, тоже приблизительно в той ценовой категории, например. Ну, метабы чуть подешевле стоит, там на 5000, по-моему, на 4000 гривен. То, ну, в этом ценовом сегменте вот это идеал. Я считаю, это идеал. Люди добрые, если вы сомневаетесь, не сомневайтесь. Даже я себе ее купил. Хотя я не имею возможности ее купить, но я ее взял. Поэтому я вам советую только покупать хороший инструмент. Покупайте и не жалейте денег на такие вещи. Вот это взял, выпускать уже не хочется. Она просто сидит. И так сидит, ее и так можно, и так можно. То есть она вообще, я не знаю, я вот, держу ее так в руках. Я бегло держал, но когда я понял у мастерских, у одного человека я попросился просто взять в руки. Он, ну, машинка все время работает, то есть я приехал, когда она чуть-чуть там простое было, 5 минут. Я просто вот так просто взял ее в руку, сказал, все, спасибо, я поехал с заказом. Вот. Очень удобная, очень удобная. Тут вариантов вообще никаких. Вот эта голова вот, за руку, когда ты берешь, нажимаешь, ну, когда ее вот так вот можно взять, и так, там почухать в разных вариациях, скажем так. Но это просто... Короче, я влюбился в Мирку, я работать буду только этой шрифт-машинкой. У меня все. Всем рекомендую, абсолютно всем.